Это мой основной компьютер для работы и учебы, который я показывал и разбирал в предыдущем видео. А это мой новый проект мини-ПК MS-1 Retro. Он родился как некоторая шутка и слияние нескольких идей, чтобы продемонстрировать возможности современных технологий. И да, эта шутка является полноценным компьютером со своей клавиатурой и мышкой. Но обо всем по порядку. В свое время в качестве развлечения был куплен вот такой мини-ПК T8+. Его сердцем выступает процессор Intel N100 с 4 ядрами и встроенной графикой, 16 гигабайтами оперативной памятью и диском на 512 гигабайт. Правда, вся его красота минимализма терялась при подключении периферии. Я собирался использовать его в домашних целях, как все планы испортила эта штука. Это, фиг выговорю, Hagibis USB ПК, внешний карт-ридер и USB-разветвитель со встроенным 3,5 дюйма экраном. С его появлением все изменилось, и появилась необычная идея соединить их вместе. Однако это нисколько не устраняло проблему длинных и ненужных проводов, которые портили общий вид, концепцию и мою задумку. Для первого этапа были заказаны более короткие кабели с соответствующими разъемами и переходники, имеющие коннекторы под нужным углом, чтобы сэкономить пространство. Но чтобы все получилось дальше, необходимо было пересобрать мини-ПК в новом дизайне. Самое интересное было придумать и разработать дизайн ретро-корпуса минимального объема, способного вместить необходимые комплектующие.
Наконец, чего мы так долго ждали. Проект MS-1 Retro получился очень забавным, процесс создания интересным, а сам процесс работы и геймплея скорее смешным и занятным. Особенно когда смотришь в экранчик 3,5 дюймов впритык, постоянно щурясь и вглядываясь. Однако из шутки получилась шутка, и в будущем я планирую кое-что новое.